Большое. Погребено в песке. Что это? Думаю, это орудийная башня. Это корабль. Я внутри. Сигнал уже почти не доходит. Ты пропадаешь. Ной, что у тебя там? Ной! Ной! Ной, возвращайся! Не слышу! Связи нет! Ничего не наросло. Я тебя опять не слышу! Видимо, песок ее уберег. Говори что-нибудь! Да говори же, черт тебя побери! Ведь без кислорода водорослям нечем дышать. Я не слышу тебя! Куда ты делся? Будто вчера затонула.